16 година, і сьогодні у нас дуже цікаві гості, які будуть розповідати, як відпочити на пікніку. Щоправда, це буде чий арт-пікнік. Отже, давайте чи пригадаємо. У нас буде така ще тема, як запустити фестиваль у своєму городі чи гур, і чи місті. Просто будьте з нами зараз, тому що гості у нас уже в студії. Максим Бахматов, шоумен Слава Фролова, засновниця проекту Арт-Пікнік Слави Фролови. Це щорічний фестиваль під відкритим небом, під час якого проводяться мистецькі майстер-класи, спортивні заняття, музичні концерти, кінопокази та театральні вистави. Незалежно від події, вхід завжди безкоштовний. Привет, ребята, еще Привет. раз. Так, рассказывайте теперь, в какие дни вы в спокойном режиме сможете сфотографироваться со всеми желающими, сделать такие себе селфики. В Дикобре, Вообще, например. летаете там по пространству постоянно, вдвоем, или все же как-то иногда статично стоите в каких-то углах? Меня, конечно, всегда ловят посетители. К нам приезжают, на самом деле, вот в прошлом году, до того, как мы там начали появляться в других городах, к нам приезжали люди со всей Украины. Это было ужасно трогательно. И, конечно, когда я там тащу какую-нибудь скамейку или там краска у меня в резиновых перчатках. Я иду по территории, и когда подходит семья, мы приехали с Полтавы, мы хотим с вами сфотографироваться, ты понимаешь, что, ну, то есть... Секундочку. Ты пронисты, все Нет, нет, все помогают. Чему вы выбрали саму эту локацию, парк Пушкина? Пушкина. Это было такое предложение города. В прошлом году и позапрошлом году я платила за аренду mm -hmm. в ДНХ. То есть мы чтобы Проводить социальный проект, а чтобы люди проект приходили бесплатно. А Холодян, вам приходилось платить за аренду. Ну, у нас все может случиться. В этом году нам территорию дали бесплатно. Мы не платим аренду. Поэтому да, социальный да, проект начинает быть похожим на социальный проект. А как получается действительно все еще сохранять его бесплатную масштабность? Как? Мы и будем сохранять за счет энтузиазма. Энтузиазма. Деколька направлений в деятельности ваших это и наука, и техника, технологии, и так и иначе. При этом еще спорт. А как вы будете реализовывать их? Мое большое счастье, что я имею дерзость пригласить людей, которые обладают этими знаниями, к нам на площадку mm -hmm. и развивать свое направление. К примеру, в этом году мы хотели бы связаться с разными музеями, уже ведем mm -hmm. эту работу, для того, чтобы музейные сотрудники, которые носят уникальнейшие знания, oh. могли поделиться с широкой публикой. С наукой есть много ребят, которые mm -hmm. продвигают там IT-направления, mm -hmm. разные технологичные штуки. То есть вот в этом году как раз мы запускаем направление ⁇ Наука ⁇,⁇ Техника ⁇ Образование. А если сказать про спорт. Чем можно заняться на майданчиках спортивных парков? Э, парку? Это огромный выбор у вас. Начинает каких-то единоборств, фитнеса, вплоть до фехтования, э, скейтбординг, джампинги, миксеры. Ребят, вы не против, если мы сейчас выйдем на улицу немножечко по фестивалю. Хорошо. У нас просто много вопросов. Что, что вообще знает об о пикниках и где... быывали чем интересовали что интересного там происходилочас модные всякие разные фестивалі под открытым небом где-то бывали что-то смотрели Не мало свободного времени нет с друзьями хожу На фестивалях еды была быва накидейс на открытом мастер-классе по сальпе были. на ВДНХ, это был Ведолайф фестиваль. Ты когда приезжаешь на фестиваль, что тебя там больше всего привлекает? А Обмен знаниями. Мастер-классы. Концерты посреди критого неба. Какие-нибудь спортивные мероприятия. Во-первых, атмосфера. Настроение. Вкусная еда, напитки. Общение с людьми. И знакомство новое. И доверие. Смотрю все, где что находится, где круче всего, там я остаюсь. Замечательное место, где можно всей семьей отдохнуть. Кто-то из вас присутствовал на арт-пикнике Славы Фроловой? А когда это будет? Я слышала, не была. Ни не ночув? Да, бывало. Делали татушки, учились там что-то, какие-то хендмейды тоже делать. Бургеры я еще, по-моему, там ела. Много молодежи было, какие-то концерты, песни, было весело. И я там даже выступал в том году. Очень круто, очень здорово. То есть вы уверены в том, что Арт-пикник Славы Фроловой вам очень понравится? Я думаю, да. Эх, конечно, разгульная наша жизнь уличная. Все любят тусоваться под открытым небом. Потому что это прекрасно, и знания впитываются так намного круче вместе с кислородом, с классными людьми, с интересной музыкой. Скажите, пожалуйста, а вот в Украине вообще есть ли перспектива развития подобного, более широкомасштабного? Я не знаю, вот в этом году сколько четыре направления плюс. Дальше что будет? На, вообще на какие масштабы вы рассчитываете? Космичные. У нас есть сейчас множество интересных uh, перспектив. Мы общаемся с разными фестивалями и думаем о каких-то совместных проектах, когда mm. разные лидеры объединяются, имея уже определенные наработки, имея определенную команду, создавая такое, ну что ли, коллаборацию такую. последний ковры. Сейчас я думаю, выносить. сказать про какие-то фейлы свои? Ребята, говорили. да вообще отсутствие бюджета, отсутствие поддержки такой правильной в, в любом цивилизованном обществе, в любом цивилизованном государстве. Mm. Эти проекты генерируются государством. У нас у -у -у. этой поддержки нет. Соответственно, это все в любом случае будет выглядеть, ну, давайте по-честному таким аматорством. Создать комфортные условия для людей неподготовленных, но при этом, чтобы эти условия их вытягивали на другой уровень у -у -у. то есть такой интеллектуальный лифт трамплин. Да, интеллектуальный лифт, социальная инженерия, как хотите. Вот это наша задача. Что нужно сделать для того, чтобы в своем городе позаимствовать эту интересную идею культуривания и сделать? Вот такой же проект совместными усилиями волонтерами. Как? Найти нас в Фейсбуке, так. написать нам, сказать, ребята, мы хотим сделать арт-пикник. Угу. Мы даем всю технологию, мы рассказываем, как это делать, мы заходим к мэрии, получаем ага. официальное разрешение. Тук -тук -тук и тогда это все работает. Ребята, спасибо вам за позитив, за открытие, за секреты, за то, что вы прибыли к нам. Мы будем знать... Пятерочку давайте. давай. Давайте пятерочки, пятерочки. Матери, Слава, вам волчатная подяка. Проте я хочу, перед тем, как мы еще раз вам расподякаем, наградить, что битва стартапов продолжается. же битва стартапе в Росполе. Видай свои магичный клик за найкращий проект на idx на skp.com.ua. И, возможно, сам этот стартап отримает 100 тысяч гривен. Видно, на кафе 3 в одному. А вот еще у нас много несусветных интересного, например, QR-коды вместо бриллиантов ровно через час. Офис выглядит космичного корабля. А еще один легкий вопрос: два победителя множество подарков. И, И вообще... нам слушается махаты нашим рукам у камеру. <свят> Дякую нашим гостям. До побачення! Bye! Bye -bye! Bye -bye! Yeah!